Всем привет! Сегодня мы вам расскажем пару советов, как быстро вылечить простуду, кашель, бронхит. Рецепт номер 1. Ингредиенты. Натуральный мед – 1 столовая ложка. Если мед засахаривший, то он крупинками может травмировать поверхность языка. Перед применением его необходимо обязательно подогреть на водяной бане. 1 головка чеснока. Головку чеснока необходимо разделить на дольки и их почистить. В кастрюлю налить холодной воды. Сверху поставить металлическое сито и в него положить очищенные дольки чеснока. Поставить кастрюлю с ситом на медленный огонь. Накрыть дольки чеснока крышкой и томить, парить 20-30 минут. Спустя нужного времени готовые дольки чеснока растереть толкачиком в кашу. Добавить в эту кашу натуральный мед и все перемешать. Если у вас аллергия на натуральный мед, то можно добавить сахар, лучше тростниковый, коричневый. Эту порцию необходимо скушать в течение дня в теплом виде. Не переживайте, после пара чеснок становится слаще и не такой ядреный, как обычно. При необходимости смесь можно подогреть на водяной бане. Принимать такую смесь необходимо до улучшения состояния. Но стандартный курс 2-3 дня. Обратите внимание, этот рецепт только для людей, у которых нет проблем с желудочно-кишечным трактом, так как тут большая суточная доза чеснока. Ну а я решила привнести в этот рецепт изюминку и сделать целебный бутерброд для приверед. На батон с маслом необходимо намазать эту волшебную пасту и выздоравливать, кушая с удовольствием. Но чтобы быстрее избавиться от кашля, лучше, конечно, кушать саму смесь в чистом виде. Тогда мед и чеснок эффективнее подействуют на воспаленное и раздраженное горло. Мед – великолепный антибиотик местного назначения, подавляющий активность патогенных микроорганизмов. Рецепт номер 2. Ингредиенты. Инжир сушеный, его плоды – 4 штуки среднего размера. Можно взять 5 штучек. Свежее коровье или козье молоко. Желательно натуральное, домашнее, пол-литра. Чем жирнее молоко, тем результативнее будет процесс выздоровления. Сушеный инжир необходимо замочить на 2 часа в прохладной воде. Затем немного просушить бумажным полотенцем. Далее инжир необходимо разрезать на кусочки. Молоко ставим на огонь и доводим до кипения, но не кипятим. Как только молоко забурлит, выключаем огонь. Отправляем в молоко нарезанный инжир и закрываем кастрюлю крышкой. Ставим молоко с инжиром на водяную баню на 10 минут. Как мы это делаем? Ставим кастрюлю с водой на огонь, сверху металлическое сито и в него кастрюлю с молоком и инжиром. Кому лень ставить на водяную баню или нет возможности, можно сразу хорошо укутать кастрюлю с молоком и инжиром в махровое полотенце или одеяло, чтобы все запарилось, например, в течение 2 часов. Инжир распарится и отдаст все свои целебные свойства. Ну а мы ждем 10 минут. После того, как молоко постояло с инжиром на водяной бане в течение 10 минут, все необходимо отцедить. Особенно это надо сделать, если будут лечиться от кашля дети, так как в инжире встречаются мелкие косточки и так далее, и многим детям это не нравится. Взрослым можно при желании пить молоко и кушать инжир вместе. Для сладости можно при необходимости добавить немного натурального меда. Только убедитесь, что у вас или у ребенка нет аллергии на мед и лактозной непереносимости. Курс. 2-4 раза в день на протяжении 2-3 дней. Если сильно заболели, то длительность лечения варьируется от 10 до 30 дней или до полного выздоровления. Но, как правило, достаточно 3 дней. Пить молоко необходимо теплым, например, подогретым на водяной бане перед сном или днем перед тихим часом
или перед ночным сном, или за полчаса до еды. В этот период все питательные вещества успеют пройти по пищеварительному тракту и всосаться в кровь, вызвав лечебный эффект. Любой кашель, особенно сухой, лающий, такое средство снимет моментально. Уже после 2 процедур заметно улучшение. Детям рекомендуется пить не более полстакана, то есть 100 мл за раз, и так до 4 раз в день. Взрослым не более 1 стакана, то есть 200 мл за раз, и так до 4 раз в день. Максимум 5 раз в день. Беременным не более полстакана, то есть 100 мл за раз, и так до 3 раз в сутки. Перед применением молочно-инжирного напитка рекомендуется проконсультироваться со своим лечащим врачом. Хранить молоко с инжиром не рекомендуется. Лучше делать напиток каждый раз свежий. Так он сохранит все свои полезные свойства. Но если все же есть такая необходимость, то хранить готовый молочно-инжирный напиток можно не более 3 суток в холодильнике в стеклянной банке с плотно закрытой крышкой. Инжир очень богат своим химическим составом. В него входят сахар в виде глюкозы и сахарозы, белки, органические кислоты, микроэлементы, витамины, клетчатка и многое другое. Благодаря наличию полезных веществ он обладает жаропонижающим, мочегонным и отхаркивающими свойствами, а также патагонным. Инжир лидирует по содержанию витаминов группы В и насыщен биологически активными веществами, устраняющими инфекции и вирусы. Плоды богаты эфирными маслами, способствующими активному насыщению тканей кислородом и уменьшающие воспалительные процессы в теле. Поэтому молочный отвар с инжиром популярен при лечении взрослых и детей. Данный целебный отвар очень эффективен при затянувшемся кашле, при хроническом бронхите, легочных заболеваниях и ряде других. Он с легкостью устранит охриплости в голосе. Ну и, конечно, благодаря ему можно отлично укрепить иммунитет. Обратите внимание на противопоказания. Рецепт номер 3. Ингредиенты. 1 фильтр пакетик цветков ромашки аптечный по 1,5 грамма. Действие. 1 фильтр пакет залить 150-200 мл горячей воды и настоять 5-7 минут. Пить отвар ромашки согласно инструкции рекомендуется не более 3 раз в день. Рекомендовано к употреблению с раннего возраста, а точнее с месячного возраста. То есть курс 3 раза в день по 200 мл такого отвара 2-3 недели. При болезни бронхов и легких очень полезно принимать настой или отвары из аптечной ромашки. Ромашка обладает антимикробным, противовоспалительным действием. Этим же отваром необходимо полоскать горло при ангине и простуде. Согласно инструкции в показаниях к применению написано, что традиционно ромашка используется в народной медицине для поддержания функций пищеварительной системы. Поэтому добавим еще то, что это растение помогает также при гастрите и при язве. Противопоказания – индивидуальная непереносимость. Рецепт номер 4. Медленно разжевываете сырой зубок чеснока и высасываете сок, но сам чеснок не глотаете. То есть необходимо разжевывать 1 зубчик чеснока в день. Кто-то рассасывает дольку чеснока в 1 мм, как леденец. Благодаря этому рецепту к концу дня уже все откашливается, а горло излечивается за пару дней. Удивительно, но першение в горле, воспаление и раздражение пройдет. Чеснок, благодаря своим свойствам, является хорошим антибактериальным средством. Противопоказан этот рецепт людям, у кого имеется воспаление желудка, например, язва желудка или желчного пузыря, желчекаменная болезнь, или у кого есть проблемы с желудочно-кишечным трактом. Стандартный курс лечения – 2-3 дня. Рецепт номер 5. Ингредиенты. Сливочное масло хорошего качества – 20 грамм. Мы сейчас говорим о настоящем масле, которое без растительных жиров в составе. Оно не в обычной бумаге, а фольгированной. Если масло находится в обычной бумаге, то оно окисляется, и витамины свободно покидают масло. Если вы покупаете сливочное масло на рынке большим куском, то обратите внимание на внешние слои. Если не желтее остальной массы или с налетом, то такое масло кушать нельзя.
Но в любом случае, даже если вам ничего подозрительным не кажется, внешние слои кускового масла лучше срезать. При простуде обычно страдают легкие. Легкие – прямой потребитель жиров. Для нормального функционирования легких нужны жиры. При простуде, кашле, бронхите надо давать что-то жирное. И хорошо, если это будет кусочек масла. Сливочное масло – очень полезный и нужный продукт, поэтому его и рекомендуют есть ежедневно, но немного – 20 грамм хватит. Как правило, рекомендуют от 10 до 30 грамм. Лучше с утра его намазать на бутерброд или хотя бы его добавить в кашу. Задумайтесь, ведь не просто так сливочное масло дают по утрам в больницах, садиках, в армиях, интернатах, пионерских лагерях и санаториях. Но об сливочном масле подробнее мы поговорим в отдельном нашем видео. Но однозначно, благодаря маслу вырабатывается полезный холестерин, обмен веществ улучшается, уменьшается нагрузка на печень, не застаивается желчь и не образуются желчные камни. Организм получает норму витамина А и D и многое-многое другое. Если понравилось видео, ставьте лайк и обязательно пишите в комментариях, как вы избавляетесь от кашля. Друзья, обязательно подписывайтесь на наш канал, нажав на красную кнопку под видео «Подписаться». И не забывайте нажать на колокольчик, чтобы быть в курсе всех наших новых видео. До скорого!